Ну, студентские правоспелки, они, они, они существуют, я не знаю, они, они там что-то делают, сидят в кабинетах. Это, ну, в моем это организация, которая занимается защитой прав студентов. А, ось, студенты защищают свои права и достоинства. Ну, как, ну, рассказывают, что это люди, которые занимаются улучшением. А, вы тоже как-то, то есть... Я також проспилка, в принципе, представляю студентов перед директором, перед деканатом. Okay. Ну, профсоюзы, это, профсоюзы это организации, которые занимаются правами ну, студенческие, студенческие, которые занимаются правами студентов, которые занимаются э, отдыхами, отпусками студентов, чтобы их права не нарушались. Но если в общем профсоюзы это... Організації, які борються за права робочих. Чисто в теорії, ми всі об этом немножко наслышаны, но але так, ну, особливо ні. Не знаю ні, як вона працює, ні де вона взагалі є. Я думаю, щоб захищати права студентів, щоб організовувати їхні вільний час. Я на собі не відчувала, коли захисту, напевно, мене захищати не треба.

но нет, досыть так туманно. Ну, точно на Я просто не это просто не Ходят к ректору, занимаются этим вопросом для того, чтобы в средства массовой информации вылилось информация. И люди узнали, что есть такая проблема. Ну, вот сейчас мне должно быть стыдно, да. студенческая а, физическое... Ну, наверное, да. Это что-то сродни студсовету и профкому, да? Вот где-то а, какая-то да. грань, да. А, и корезница, не знаю. А, студенческие самоврядования должны как бы заниматься какими-то активностями для студентов, я так полагаю. Нет? А, господи, наверное, сейчас должно быть стыдно мне. я знаю деяких людей. Я сам не из червоного корпуса, я из социологии. То, есть я, в принципе, знаю нашу голову студради. Так, в обличчя. Пару разів, можливо, говорили, але так, як ім'я не знаю.